как его, Нет, кто? Горный козел, да вон же бежит. Это кто? Пятерку быстрее. Нет, это лев, это Мишка. Это медведь, да. Да ладно. Да. Он застыл, смотри. Да, два. Значит, это медведица. Это три. Медведь с медведицами. Ебать, как красиво, простите меня за мой французский. Ну, это вообще... Офигеть, они сюда смотрят. Привет, сладкие. Я знаю, что вы нас слышите. Идите, гуляйте. Вау, как это красиво.